Вот где мое святилище. Какая бы ненависть нас ни захлестывала, это поле всегда есть. Борьба. Выживание. Победа и поражение. Это всего лишь игра, док. Но я люблю ее. Слушайте, я не собираюсь вам сегодня говорить про победу и проигрыш. Но вы уже победители. Потому что не прибили друг друга в лагере. Поэтому мы лучше их. Не позволяйте ничему и никому вставать между нами. И тогда нам ничего не страшно. В греческой мифологии титаны были сильнее богов. Они правили вселенной с абсолютной властью. Сегодня это футбольное поле и есть наша вселенная. Всего лишь игра, док. Но я люблю ее.